Приветствую вас, дорогие друзья. Мы с вами очень давно не виделись. Я потерялся почти что на год. Было много событий в моей жизни. Было много работы и разных. Приветствую вас, дорогие друзья. Мы с вами безумно давно не виделись. Я пропал примерно на год. Было много дел. Было много интересных событий и возврат к моим старым увлечениям, о которых я вам расскажу как-нибудь в другой раз, надеюсь. На моем столе не просто так лежат геймпады от известной всем любителям ретро-игр компании 8BitDo. И это Nintendo Entertainment System. Хотя говорить я буду не о ней, но, наверное, из названия ролика вы уже поняли, что буду я говорить про механическую клавиатуру от фирмы 8BitDo, которая выпустила эти самые геймпады. Ну, кстати, скажу сразу, что геймпады безумно хорошего качества. Давно хотелось с вами о них поговорить, ну или как-то упомянуть о них. Полноценный обзор, наверное, делать смысла нет. Но имейте в виду, если вам нужны геймпады для ваших старых консолей или для игры на эмуляторе, то это замечательный вариант, потому что для них продаются ресиверы как в старой консоли, даже в такие как Super Nintendo или NES, так и для Xbox или, например, они хорошо по Bluetooth подключаются к свитчу, поэтому всем рекомендую. Итак, обзор на механическую клавиатуру 8BitDo Retro Mechanical Keyboard N Edition. Итак, друзья, вот эта замечательная клавиатура. Как вы видите, она очень сильно похожа по дизайну, точнее говоря, видны отсылки к NES. И тут вот есть у NES такие вентиляционные прорези. И на клавиатуре тоже они есть в виде рисунка. И цвет пластика похож, и, в принципе, многие стилистические решения перекликаются с NES. Ну, покупка эта, конечно, была не случайна. Я знал, что у них выйдет эта замечательная клавиатура, но не знал, сколько она замечательная, просто мне понравился дизайн. Даже не потому, что он, в принципе, перекликается с Nintendo Entertainment System, NES. Ну и вообще, в принципе, классный дизайн. Мне очень нравится цвет пластика, он не белый, он не желтый, он вот такого серого какого-то цвета, на самом деле классный цвет. Вообще она мне, честно говоря, напоминает какие-то старые компьютеры, моноблоки, которые были раньше, типа Спектрума, либо Коммандора. Очень сильно похожа, на самом деле, она такая толстенькая, увесистая. Ну, в общем, кайфец. У меня раньше никогда не было механической клавиатуры. Я, конечно, их как-то трогал, мацал их в магазине буквально недавно. Собственно, там я увидел, что у них в продаже есть эта клавиатура от 8BitDo. Я был сильно удивлен, потому что я не знал, что они ее выпустят официально для нашего рынка. Покупать клавиатуру с AliExpress, потом либо наклеивать, либо там как-то рисовать. То есть, если с гравировкой все проще, то как нанести нормальный шрифт и уместить его рядом с латиницей было бы, ну, плохо, короче, это смотрелось бы, был бы не торт. Здесь же все сделано очень клево, очень классно. Давайте поговорим немножко сначала о комплекте поставки, что идет вообще с ней в принципе, а потом я расскажу вам о своих впечатлениях. Постарается она в такой коробке. Я, конечно, не стал снимать распаковку, потому что распаковок очень много и в сети, и у меня есть короткое видео про распаковку, можете посмотреть. Там ничего такого особенного нет. Как всегда, ее хрен вытащишь, конечно, коробку эту. Клавиатура была в такой полиэтиленке, в общем-то, ничего интересного. Здесь же были инструкция, вот она, и были такие клевые, ну, Quick Start, кстати, на русском, я даже не обратил внимания. И здесь такие вот наклеечки есть. Ну, тоже мелочи, приятно на самом деле. Ну и самое прикольное, что там было внутри, это очень хорошего качества кабель. Да, конечно, нет. Это вот такие вот интересные, дополнительные две большие кнопки. Они подключаются к клавиатуре по джеку. И можно на них, в принципе, назначить либо какой-нибудь макрос, либо любое действие, либо какой-нибудь, не знаю, запуск какой-нибудь программы. То есть там есть определенный софт к этой клавиатуре, и это все дело очень хорошо и гибко настраивается. Казалось бы, мелочь, но очень приятно. Вот, собственно, и весь комплект поставки. Ну, а теперь я вам расскажу о своих впечатлениях, что мне в ней понравилось, а что мне в ней не то, что не понравилось, но можно было сделать поинтереснее, получше.
Если вы увлекаетесь клавиатурами или вообще интересовались, знаете, что они бывают разного форм-фактора. Бывают короткие клавиатуры, еще короче, чем это, бывают полноценные. И вот это что-то среднее, что-то промежуточное, она не такая компактная. И мне, честно говоря, не хватает дополнительного блока цифр здесь. Многим не надо, но если вы ее берете для работы и часто работаете там с цифрами либо с чем-то еще, но он на самом деле не лишний. Поэтому мне бы, наверное, хотелось, чтобы было либо два варианта этой клавиатуры. Ну, я бы себе взял именно тот, который с дополнительным блоком цифр. Мне было бы это очень удобно. Дальше из минусов хочу еще вам показать такую штучку. Здесь есть дополнительные клавиши. Одна включает как раз настройки вот этих вот дополнительных кнопок и вот этих вот кнопок. Здесь есть вызов какой-нибудь команды, то есть это все настраивается. Тоже такой, короче, быстрый доступ к какой-нибудь функции. И здесь есть рычажок громкости, крутилочка такая, и крутилка, которая меняет режимы работы. Она работает как по Bluetooth, также с ней есть ресивер. И, как мне кажется, выбор режима вы будете использовать гораздо реже, чем крутилку громкости. Поэтому мне бы хотелось, чтобы они сделали наоборот громкость в крайнем левом положении, режимы, ну, где-нибудь здесь или даже можно где-нибудь в другом месте, потому что не так часто ты его трогаешь. Еще один важный минус, который на самом деле многих из вас может остановить в покупке, это то, что эта клавиатура, в общем-то, выполнена для использования ее Windows, не для Mac. Во-первых, все дело в клавишах. Здесь есть клавиша Win, здесь есть Ctrl-Alt, на Mac и другие клавиши, там Options, но если у вас Mac, вы сами знаете. И на самом деле странно, потому что могли бы просто в комплект положить еще пару дополнительных капов, которые ты просто сам меняешь, и ее, допустим, переключаешь в режим Mac. Количество потенциальных покупателей можно было бы сильно увеличить. Но, видимо, они как-то больше рассчитаны на пользователей Windows. Еще здесь, как вы можете посмотреть, нету дополнительных ножек, то есть она не регулируется по высоте. И для кого-то тоже может быть минусом, потому что, ну, кому-то наверняка захочется ее сильнее приподнять, либо, наоборот, больше положить на стол. Если человек, допустим, владеет очень хорошо слепой печатью, то, наверное, ему это будет удобно. Но, в принципе, она такая толстенькая, то есть не всем это может зайти, потому что вам приходится ладони сильно поднимать. Еще из минусов то, что здесь нет подсветки, к сожалению. Могли бы сделать, потому что многие любят подсветку клавиатуры. Иногда бывает, конечно, в других клавиатурах выполнено по-дурацки, когда светятся не сами клавиши, а пространство между ними. Но здесь не светится ни пространство, ни клавиши. Поэтому если вам обязательно нужна подсветка, то это тоже не ваш вариант. Первый из плюсов – это блок дополнительных кнопок. Здесь их можно докупить и подключить больше здесь этих вот разъемов, потому что всего 4 штуки. Я так понимаю, что можно таких вот 4 штуки поставить. Либо подключить, сейчас у них вот буквально на днях они анонсировали версию стилистики Commodore 64, и там джойстик подключается тоже в такой джек. Я запрограммировал эти кнопки на перемотку песен вперед и назад. На самом деле очень удобно, и ты листаешь быстрым нажатием на кнопку большую, не промахнуться. Она тоже механическая, тоже очень классно сделана, классно щелкает. Есть внимание к деталям, очень хорошее. Вес, материал, из которого оно сделано, ну и в принципе тактильные какие-то ощущения. Также я отнес к плюсу, она в меру шумная, не скажу, что это самая какая-то тихая клавиатура, и у каждого, конечно, в плане механики свои предпочтения, кто-то любит щелкающие, кто-то любит более тихие. Я почитал, перед тем, как делать обзор, оказывается, даже есть эти вот сами свитчи, которые нажимают, если вы не знаете по этой теме, это называется свитч, вроде как я понял. Сами кнопки называются капами. Так вот, свитчи бывают разные и по степени демпфирования, скажем так. То есть они, допустим, вначале могут прожиматься легко, а потом иметь большее сопротивление. Либо практически его не иметь. То есть тут уж на вкус и цвет, как говорится, все фломастеры разные. Мне понравилось. Она в меру мягкая, пальцы не устают, в меру шумная. Ну, единственное, что я бы сделал, наверное, пробел потише. Он не так щелкает, как остальные кнопки, и мне это как бы не сильно нравится, но ничего критичного на самом деле. Вообще, в принципе, тактильно она очень-очень-очень приятная. Как и, наверное, любая механика, для этого их и берут. Также мне очень нравится форма кнопок. Раньше я был приверженцем какой-то более низкой клавиатуры, ближе к букашной, только механической. У меня как-то давно-давно была, по-моему, она была механическая.
Но это было давно, это было там в 2000-х. Здесь тоже очень хорошо на самом деле. Классно нажимаются, они немножко имеют такую вдавленную форму, и поэтому пальчики ложатся так, как надо. Прямо ты чувствуешь все эти кнопочки, не промахиваешься. Сделано все замечательно. Следующий плюс, как я уже говорил, это режимы ее работы. То есть у вас есть два варианта, либо Bluetooth, либо подключение по своему радиоканалу. Для этого есть вот такой ресивер. И, кстати, фирменный, для геймпадов он такой же. Что для многих, я думаю, это будет очень здорово и удобно. Допустим, вы можете компы подключить по свистку, например, к телефону или к планшету по Bluetooth, и легко переключаться между этими устройствами. Как я уже говорил, у нее замечательный цвет корпуса. Она не белая, не серая. Сложный цвет, мне очень нравится, он ретро. Но, знаете, вот, это не как старые консоли, которые уже пожелтели. Это вот ощущение, что ты вот купил какую-то новую ретро-вещь, и само качество пластика такое же сильно похоже на NES-ку, и цвет сильно похож. Прям вот за это зачет, очень нравится. Также, если мы говорим про цвет, то мне нравится цвет шрифта. Он очень хорошо читается даже при слабом освещении, он контрастный и хорошо читается как латинские буквы, так и кириллица, что тоже очень приятно. Классные шрифты, они не дурацкие, не какие-то там супер модные, они хорошо понимаются, хорошо смотрятся, вот за это отдельно большой плюс. Следующий плюс, это даже, наверное, больше не к этой клавиатуре, а к этому форм-фактору. То, что эти вот клавиши дополнительные, Home, Insert, Delete, End, Page Up, Page Down и так далее, они не разнесены близко к основному блоку клавиш, а все-таки отдельно, и на них случайно не нажмешь. Также тоже курсор, он отдельно, если вы играете в какие-то старые игры, то не будьте случайно нажимать на какие-то кнопки. Да и вообще, в принципе, приятно, что они, допустим, сделали нормальный интер, поставили Ctrl-Alt на свои места, поставили Win на свои места, вписали дополнительные кнопки еще А и Б, тоже на самом деле здорово. Сделали здесь еще дополнительную кнопку, как я же показывал, для вызова какой-нибудь программы или чего-то еще. Также, вот если говорим про внимание к деталям, очень приятная индикация включения клавиатуры. Здесь есть такой красный диодик, когда ты включаешь, он очень классно загорается. Приятно, что фирма хорошо отнеслась к комплекту поставки. Ничего вроде бы особого не положили, кроме этих вот дополнительных кнопок. Но все равно есть какое-то внимание, раз ты отсылка к каким-то старым консолям, то комплект не мог быть простым. Он должен был чем-то быть запоминающимся. Насколько я знаю, у них есть еще другой вариант поставки, там еще есть беспроводная зарядка. У нас такого нет, но и цена очень приятная. Это, кстати, еще один плюс. Стоит она в DNS 7990 рублей. По сравнению с другими механическими клавиатурами, это на самом деле очень хорошая цена, потому что хорошие клавиатуры стоят там по 15, по 10 тысяч. Это для такой клавиатуры, как мне кажется, справедливая цена. Даже, наверное, низковатая, если учесть, что это какая-то лимитированная история, это какая-то тематическая история с какими-то дополнительными плюшечками. Еще такая маленькая деталь, которая показывает то, что фирма-производитель отнеслась с вниманием и с любовью к этому продукту, то, что он фиксируется при помощи магнитика. Очень приятно. Я очень рад, что приобрел себе эту клавиатуру. Купил ее за свои деньги, мне никто ее не давал на обзор, потому что, как я только увидел, понял, что я должен купить, заказал в тот же день. Если вы ищете себе какую-то интересную механическую клавиатуру в нормальном форм-факторе, с какой-то интересной фишечкой, с каким-то интересным дизайном, то я думаю, это ваш вариант, если, конечно, у вас Windows, а не Mac. Смело берите, не пожалеете. Я доволен, думаю, вам тоже понравится. На этом все, друзья. Рад был вас видеть, рад был вас слышать, читать ваши комментарии, которых, я уверен, будет целая гора. Если вам понравилось видео, лайкайте. Если не понравилось, дизлайкайте. Пишите, что вам не понравилось конкретно. У меня еще есть много интересных устройств, которые хотел бы вам показать. Так что до скорых встреч. Всем пока.